Слава Богу, брати та сестри, присаджуйтесь. дуже дякуємо групі прославлення. Така да, потужна пісня була перша. Така говорить, я не належу пеклу. Да? Потужна є, за що дякувати Богу. Амінь? Не належу пеклу. Це просто моцна ідея? Да? Мене звати Володимир. Володимире, мені випала, знаєте, такий честь бути у вас тут, слава Ісусу. І я перший, бо є ще другий Володимир. Тобто, що я зараз сім місця і всі списання, що буду говорити, хай він же думає, якщо в нього таких, як там ашо. Сміло, сміло. Ну так, друже. інколи так. Добре, мене звати Володимир, я несу служіння в місті Хмельницьку. теж служіння реабілітації і адаптації хлопців, дівчат. От. Слава Богу, за всіх вас, бо я знаю, що завдяки вам в моєму житті є те, що я маю. Дай амінь, Господь, Він на першому місці. але завдяки вам всім, брати і сестри, те, що є в моєму житті, це благодаря вам. тому що ви були поруч, всі, всі були поруч і дуже допомагали, знаєте, коли було тяжко. Я хочу сказати тобі, брат і сестра, що оце місце, де ти знаходишся, це благословенне місце. Здесь багато Господь дає свободи кожному. Тут навіть попугаї, не в клітки. Я це таке побачив, думаю, слушай, ну дійсно свобода г'єда написано «Ісус Слабадід. Там істина, да? Тут істина свободи буде. Папугай літаю. Так думаю, ого. Я там, може хтось чув, кричав, там та бугай вилітає він. Говорить, все нормально. Це так треба. Да. Слава Ісусу! Я хочу, я буду десь українською, десь російською, бо вчусь говорити українською, бо внутрі відчуваю, що мені це треба. Десь буде так, десь так, так що вибачайте, якщо десь проскочи Азаров. Дуже не смійтесь. Азіров, так. Да. поправляють Азіров. То, таке, знаєте, коли я прийшов до церкви, в мене перше було питання, чому я сюди прийшов. Що тут в цій церкві таке? У мене була своя церква. До Христа церкви була своя церква, була своя тусовка, були свої люди, знаєте, там де двоє троє збирались, щось ми чуділі, знаєте, як тут брати говорили. От. То я думаю, чому церква? І вже напротязі якогось часу. Коли вникав це, то це тобі така відповідь, чому тобі потрібно бути в церкві? Бо церкву создав сам Господь. Амінь. Амінь. Христос, Він залишив небеса, воплотився, прийшов сюди, на землю для того, щоб що? заснувати церкву. І слово Боже говорить, да? я создам церкву і що? Врата пекла! Не одолеють її. Так, ми співали, да? я вже все. до свидания, да, сатана. Добре, это, по первых чому тебе треба быть в церкви? Бою создал Господь, и врата ада не одолеют ни тебя, или меня. Понимаешь? Не меня такого красивого, Володимира, знаешь? Не Саню Галушку. Да? А конкретно не одолеют кого? Церкву. А церква шо? Там, где двое или трое соберутся во имя мою, там и я. Буду посреди вас, так обещал Господь, это очень потужная обещанка. Ми зараз будемо ще занурювати слово і будемо бачити, що Бог нам обіцяє. Для чого? Тому що він, вибачте мене за такий вираз, він не балабол. Да, від різниці від, ну, від людей він те, що сказав, він це робить. І ми не маємо ні то, що ну, він сказав і не зробив, а ми не маємо то, що ми не, ну, ні прийшли, ні взяли, ні согласились, ні смирились, знаєте, і тому в нас нема. Слово говорить, не получаєте, тому що? Не просите. і не просите, там є продовження. Дуже таке потужне. Не просите на що? Ні на те, що треба, так? Да? Говорить, дай мені кулемет, знаєш, Говорить, зачем? Говорить, буду яблуки збивати. Та ні, друже. <риклад> Добре, <риклад> йдемо далі. Що я хочу сказати? Що церква тебе потрібна для того, тому що її создав Бог, і друга дуже важлива така частина, для чого? Для того, що Господь прийде за ким? За, за своєю церквою. Це теж таке, знаєте, відкриття, яке я мав. Чому мне треба быть в церкви? И я та людина, вот я лично, можете подивиться на меня. Кого цікавить мое служение, будь ласка, приезжайте в Хмельницк, подивитесь. Я та людина, где вот брат говорил Александр, что раздавали газеты, помните свидетельство. Вот я та людина, маме которой дали это свидетельство, и вот через него там на меня произошел вплив, думаю, то что ну, рассказывают мне, смотрю вроде ну, наш народ и все, и руки и, и, и рассказы такие как у меня, знаете, что у них там получилось, что они там рассказывают. Ну думаю, ладно, пойду посмотрю, все равно в тюрьму не хочется, знаете, второй раз. Вот и пошел, посмотрел. В 2004 году я встретился с Богом на Кадыше в маслинах. Ну кто в теме тот знает, что это такое. Я там реально встретился с Иисусом Христом. И с того момента у меня нема желания идти обратно. Ни за какие ковришки, знаете. Бог пришел, благословил, и я вдячна Ему. Я думаю, каждому из нас есть за что благодарить Бога. Я по служению сталкиваюсь с людьми, знаете, которые не имеют конечности. Это из-за войны, и я когда прихожу, говорю, слушай, давай поблагодарим Бога. И знаете, очень много людей благодарят Бога за то, что просто они остались живы. Вы имеете намного больше, чем живы. Вы имеете благодать на все. Давайте скажем, аминь. аминь. Доброе. Теперь давайте по делу. Когда-то Самуил, да, его уже тут затрагивали сегодня, этого пророка, видать, он благословенный. Он когда-то сказал мы через Писание читаем, что он сказал, до этого места нам помог Бог. Да, он там перед этим была у них битва, и он сказал, до этого места нам помог Бог. И я думаю, что у каждого из нас есть свои битвы. Где-то большие, где-то маленькие, знаете, и важно выиграть войну. Нужно проиграть битву, но важно выиграть войну. И эта война, она занимает всю нашу жизнь. Знаете, тот, кто уже пожил, тот думает, слушай, как дни быстро летят. А тот, кто еще только начинает жить, думает, да, у меня еще все впереди. Поверь, брат и сестра, не летят, написано, лукавы, знаете, как пар являющийся на время. Так что бежим до Господа. Кто не покаялся, каемся. Кто, кого еще Бог не крестил, молитесь, чтобы крестил, знаете. И так далее. Добре. Чему мы, у нас сейчас с вами свято, да? Свято, яке? День подяки. День. День подяки то есть, ну... Мы дякуем Богу, то есть не в какой-то там каждый день, да, то понятно, что каждый день надо ему дякувать, но вот мы собираемся все вместе и дякуем ему, вот все. И у меня как-то возник такой вопрос, зачем мы это делаем? Что нам с этого? Ну и первое, что приходит на сердце, то что? Когда тебе дякуют, то что? Тебе классно. Да, кто имеет детей, когда ребенок приходит и говорит, слушай, спасибо там за что-то. И ты такой же думаешь, ты что, классно. И я думаю, это одна из таких моментов, которые Бог хочет, чтобы мы дякували. Но если мы посмотрим в Писании, это 1 Солунянам 5.18, там написано так, 18 вершу. по дяку складайте за все, бо такая Божья воля про вас у Христи и Иисусе». И знаешь, оказывается, благодарение Богу, оно в себя включает Божью волю. Если ты ищешь Божью волю, то тебе одна из граней, бо Божья воля, она многогранная. И для каждого есть особиста Божья воля, есть Божья воля общая для всех, знаете, людей. Но вот конкретно одна грань этой Божьей воли, это подякаем. То есть, ну, это есть Божья воля. То есть, если ты хочешь выполнить Божью волю, просто дякуй ему за все. Мы очень часто молимся с братьями, и мы дякуем. Я говорю, Боже, я тебе дякую за то, что маю, и за то, что не маю. Знаете, бо богато чего у нас нету того, что должно быть. То, что мы посеяли, и должен был быть такая, должна была быть жатва, жатва что упаси Господи. Аминь? Аминь? Первое, да, что подяка – это Божья воля. И я думаю, мы каждый для себя давайте возьмем, что... Одну из граней Божьей воли мы можем выполнить, когда мы просто будем Дякувати ему. Я хочу прочитать э, историю, историю, которую мы все очень хорошо знаем, и взять из нее некоторые такие моменты. Мне когда-то пришло на сердце такое, что Библия она как для нас как инструкция, которую Бог оставил для чего? Для того, чтобы мы жили, чтобы мы имели благословение и чтобы у нас столько было благословения, что мы могли делиться с ближними. И первое, самое большое благословение из Библии, которое мы имеем, это спасение через Иисуса Христа. Давайте на это скажем. Аминь. Аминь. Это самое великое, это самое ну, драгоценное, что мы имеем и чем мы можем поделиться с ближним. Это спасение, это небеса. Аминь. И я хочу прочитать историю, чтобы мы там тоже кое-что для себя взяли. Это будет от Марка Восьмой раздел 6 стиха. Это та история. Когда Иисус со своими учениками, Иисус проповедовал, и там была куча людей, ну, кто пастыр, он знает, что когда приходит много гостей, как оно вот это накормить всех, знаете, разложить, чтобы оно все было. И вот у Иисуса тоже были такие моменты, и как он с этим справлялся. Марка, 8 глава, 6 верша. Вин народу звели на земле. Давайте я, наверное, лучше открою российскую. Бо я думаю, она так будет... Понятно. Понятно. Да, да, да. Да. И дружи. А. Даже можно чуть-чуть выше там взять, да? С, давайте, с третьего, чтобы увидеть, насколько Бог, да, заботливый о нас сосед, да. Если не евшим Иисус говорит ученикам своим, если не евшими, отпущу их в домы их, ослабеют в дороге, ибо некоторые из них пришли издалека. Ученики его отвечали ему, откуда, откуда бы мог бы кто взять здесь, в пустыне хлебов, чтобы накормить их и спросил их, сколько у вас хлебов? Они сказали, семь. Тогда велел народу возлечь на землю, взял всем хлебов и воздал благодарение, преломил и дал ученикам своим, чтобы они раздали и не раздали народу. И было у них немного рыбок, благословив, он велел раздать и их, и ели, и насытились, и набрали оставшихся кусков всем корзин. Евших же было четыре тысячи, около четырех тысяч и отпустил их, и тот час, войдя в лодку с учениками своими, прибыл в пределы Далмафунски. Как бы эта история, мы все ее знаем, да, уже, наверное, читали по несколько раз, может, даже кто-то по этой истории знает какие-то пару аспектов, которые можно для себя взять и применить в жизни. Другой мой друг, я хочу тебе сказать, что Евангелие Иисуса Христа, вера в Иисуса Христа, это вера практическая. То есть это та вера, которую ты применяешь в своей жизни, и она работает. Много свидетельств, братьев, сестер, где Бог, Он сверхъестественно помогал в таких ситуациях, где многие думали, что это уже все, конец. То есть вера в Иисуса Христа, она сверхъестественная. И здесь, когда мы смотрим на ситуацию, на эту всю сверху, мы видим, что как бы много, 4 тысячи людей. Аминь, даже физически это накормить, это нормально, надо средств, и нормально надо всего. Аминь. Аминь. Что первое делает Иисус Христос? Вин, благодарить, да, Отца Небесного. То есть через благодарение происходит что-то сверхъестественное. То есть о чем это мы можем себе взять на вооружение, что твое благодарение, если оно существует в твоей жизни, благодарение Богу, первое, что оно делает, оно выстраивает отношения с Богом. То есть, когда ты его благодаришь, ты с ним строишь отношения. Вот даже когда посмотреть на тебя и на меня, когда к нам кто-то подходит и говорит тебе спасибо, твое сердце, оно уже располагается к этому человеку. Аминь. И то есть твое спасибо, которое классное, вообще благодарение это конечный результат чего-то. Да? Что-то делали, что-то делали, делали. И раз ты получил ты говоришь Аллилуйя, и то, чего-то сделанного тебе во благо, оно несет. Благодарение не закрутил. Итог чего-то сделанного тебе во благо, оно несет благодарение. То есть выстраивание отношений. Yeah. Аллилуйя! Первое, что он сделал, поблагодарил. Да? Через это мы видим сверхъестественное. Дальше, если мы смотрим, мы видим, что это выстраивает что отношения. И если мы смотрим дальше, мы можем увидеть, что тогда велел народу возле, взял всем хлебов, воздал благодарение, преломил, то все и у них была рыба, и ели, насытились, и набрали оставшихся кусков 7 корзин. Ешек же было около 4000. тысяч, и отпустил их всех дальше. То есть благодарение, оно, помимо этого всего, оно дает избыток. Аминь? То есть что получилось? Мы имеем чудеса за то, что мы благодарим Бога. Бог готов дайте нам помогать в этой теме. Он готов благословлять, благословлять с избытком. Мы читаем, что они там набрали 7 корзин, да, там число 7 тоже, многие из теологов говорят, что это как бы число, которое обозначает полноту. То есть мы имеем от благодарения, мы имеем много чего. И очень часто бывает так, что нам трудно благодарить. И это уже вопрос лично к твоему сердцу, почему тебе трудно поблагодарить. Добрый? Хорошо, дорогие братья и сестры, давайте станем и помолимся. <реш> Аллилуйя, Господь, мы действительно дякуємо Тебе за все, что имеем, Батько, и за все, что не имеем.